привет! И сегодня в нашем видео обзоре функциональное авто-мусоровоз от бренда Dicky Toys. Данная игрушка обладает звуковыми и световыми эффектами. Машинка задумана таким образом, чтобы функции полностью соответствовали настоящему мусоровозу. В комплект даже входит мусорный бак. Игрушка предназначена для мальчиков старше 3 лет. Она небольших размеров 21 на 14 сантиметров. 3 батарейки типа 3А для работы игрушки входят в комплект. Изготовлена из прочного и безопасного пластика. Кроме ярких и интересных наклеек, у мусоровоза крутятся колеса. Открывается мусорный отсек, к которому крепится мусорный бак. А крутилочка слева помогает удобно и быстро загрузить мусор в машину. Чтобы активировать звуковые и световые эффекты, нажимаем на желтую кнопку слева. Переключатель, который находится снизу, меняет звуковые эффекты. А чтобы машинка поехала, нажимаем на правую. Сначала мусоровоз едет вперед, а затем сдает назад. Игрушка порадует любого мальчишку и увлечет его надолго. Ну вот и все. Пока-пока!